Гремит, стучит, к тебе бежит в эфире София. Работаем с Таро, дорогие друзья. Давайте посмотрим, что спешит вашу жизнь. Видео для тех, кому оно попалось на глаза. Ну и, как всегда, что спешит вашу жизнь, да? Спешит выбор в вашу жизнь, двоечка жезлов. Это о том, что вы можете долгое время стоять перед каким-то выбором. Может быть, именно потому что жезлы это про действие, да? И когда я делаю, в данном случае, я делаю какой-то выбор, тогда мне нужно сразу действовать, да, а действовать, например, иногда нет возможности действовать, да, то есть я выбор могу сделать, а действовать не могу, нет у меня других каких-то составляющих, да, для того, чтобы что-то здесь развивалось, поэтому это выбор, что я возьму дальше с собой, да, либо кого, с кем я буду продвигаться дальше, да, на каких условиях и так далее. Давайте же посмотрим, вот кто из вас, может, вы уже стоите перед выбором, поэтому карта и выпала, да, вот. Давайте посмотрим, что это конкретнее, да, что будет за выбор. Вот две карты, между чем и чем? Между чем и чем? Ну, смотрите, здесь получается, между стабильностью, да, между тем, чтобы, скажем так, сделать себе хорошо, может быть уютно, может быть вложиться в свое жилье, либо в ремонт, например, либо, может быть, купить даже жилье, решить какие-то жилищные вопросы, да, вот порадовать свою семью, может быть, погулять с ней, сделать какую-то гуляночку, вот, понятно, что тогда по четверке, да, для этого есть ресурсность. Я сейчас вот так ставлю, чтобы вам, да, выбор посерединке поставлю. Вот, то есть выбор будет между тем, чтобы действовать, как говорится, на широкую ногу, позволить себе, да, какие-то вот радости, какое-то улучшение. И между тем, чтобы ничего не делать. Я сейчас ничего не делаю, я в бездействии. Я думаю, снова-таки, да, я думаю, как мне правильно поступить, как мне сделать так, потому что у королевы жезлов в основном у нее все хорошо дома, да, она умеет и с деньгами распоряжаться, она знает, как решать там любые вопросы, вот, поэтому здесь, скорее всего, будет выбор между тем, что вот мне инвестировать, вот так я скажу по-хорошему, да, вот, мне не нравится слово растратить, как бы оно минусовое такое сразу, да, вот так у него расцветочка такая эмоциональная, сразу в минус растратить, вот, но здесь прям вот про это, то есть будет у вас выбор, либо все-таки растратить, да, свои деньги, вот, либо все-таки остаться в каком-то, ну, таком, может быть, какое-то время в подвисшем положении, да, и рассмотреть, а мне действительно нужно, да, вот то, что я хочу на импульсе купить, потому что жезлы могут говорить про импульсивность, да, когда вот я сейчас хочу, не могу, да, что потом будет, ну, вот, как будет, так и будет, понимаете, что здесь будет помогать, давайте посмотрим, что вам поможет сделать, давайте так я спрошу, что вам поможет сделать правильный выбор, да, что, либо кто, может быть, вам поможет сделать правильный выбор, смотрите, это Луна, о чем Луна здесь? Что вам поможет? Ну, вам нужно открыть на что-то глаза, да, скорее всего, по Луне, возможно, это у вас либо программа может быть такая, она у многих людей, это специально, она запущена в наше общество, когда реально ты получаешь какую-то выгоду, например, да, сейчас человек получает какую-то выгоду, хорошую сумму, человек начинает надмерно опять-таки вкладываться. Вот, например, да, ну, образно говоря, если сейчас ты не знаешь, ты не уверен, сколько ты будешь жить в этом месте, то зачем тебе сюда покупать либо мебель, либо делать ремонт, да, вот для того, чтобы сменить просто картинку, потому что моя подруга делает ремонт, еще что-то, вы понимаете, ну, вот я сейчас как пример это привела. Здесь по Луне может быть даже оморочка, возможно, на вас будет кто-то воздействует извне, да, из-за этого у вас утекают деньги, поэтому что тебе поможет? Здесь режим жадинки надо включить по четверке, не поддавайтесь на какие-то влияния, они могут быть скрытыми, вы понимаете, это, ну, скрытое влияние, это, если вообще по-простому, да, это ход маркетолога в магазине, когда тебе ставят какие-то продукты, да, вот так, чтобы тебе их захотелось, когда там какие-то скидки пишут яркими цифрами, а там их нет, этой скидки на самом деле и так далее, понимаете? Это тоже влияние извне, но здесь может быть оно какое-то скрытое на вас, да, потому я сказала, что на кого-то может быть даже это оморочка, может быть это такой сценарий вашей жизни, возможно, ваши родители, может быть, так жили, либо вы так просто привыкли, вы постоянно делаете, нужно это изменить. Все-таки в данном случае, да, вот королева жезлов и двойка
жезлов говорят о том, что лучше подумай еще подумай хорошо. И если это кто-то влияет на тебя здесь рядышком, да, например, если у вас нет семьи, это может быть ваше окружение, которые так же само, знаете, может быть, привыкли гулять за ваши деньги, да, вот, может быть, приходить к вам и, ну, как бы, может, вы постоянно кого-то угощаете, либо даже если это взрослые дети или маленькие, неважно, это тоже может быть влияние на вас, когда вы получаете деньги по четверке, да, вот, и вам могут говорить: о, ура, мне нужно то, потому что, ну, дети, собственно, у них нет функции, они не должны задумываться о том, хватит нам там на жилье, не хватит, еще на что-то, да, но с ними нужно тоже расставлять границы и разговаривать, да, как взрослыми, просто им объяснять: вот сейчас мы можем вот это, ты хочешь вот это, хорошо, давай так, давай через 2 месяца вот я буду откладывать для тебя, да, давай, например, мы тогда купим тебе вот это, либо еще что-то, вы понимаете, то есть здесь пересмотреть свое отношение с деньгами, опять-таки, да, может быть, даже вот у меня пришла информация, как надломать, может быть, себя, но не дать себе спустить сейчас, в ближайшее время, какие-то деньги. Этим вы измените ход развития вообще своей жизни, понимаете? Четверка, я научаюсь, да, говорить нет, я говорю нет, не потому, что я никого не люблю и так далее, а потому что это мне нужно для моего духовного развития, потому что так я прокачиваю ценность мою, да, я оставляю, то есть я делюсь, четверка это не значит оставить все при себе навсегда, я делюсь и... но я понимаю, что я это делаю из щедрости, понимаете, вот здесь вот это. Какие подводные камни здесь могут у вас быть? Какие подводные камни могут у вас быть? 8 кубков, ну знаете, это когда вот я хочу радости, счастья, и мне все равно, да, подводные камни, может быть, я вот ухожу в гуляние и тоже надолго, потому что перевернутая, да, эта карта всегда говорит про духовное развитие, но сейчас карта перевернулась, это когда я просто доставляю себе удовольствие, и опять-таки неважно, что будет дальше, поэтому, дорогие друзья, вам нужно рационально пройти этот выбор, взвесить все за и против, да, не нервничать, здесь королева перевернутая, может быть, вы будете недовольны своим, опять-таки, выбором, но другая сторона вас будет понимать, что так нужно, сейчас это нужно, и все карты говорят о том, что вам нужно поломать какую-то легкость, да, поломать какую-то надмерную растрату, и, ну, может быть, когда вы знаете, даже по четверке она перевернутая, это когда я покупаю любовь, я тебя одариваю, либо, неважно, друзей, родственников, просто чтобы вы меня любили, просто чтобы вы думали, что я лучше всех, чтобы вы мне об этом говорили, чтобы вы были мне, может быть, должны и так далее, понимаете, вот с этим нужно поработать. Приглашаю, конечно, к себе на индивидуальные консультации, кому интересно личностный рост, кому интересны трансформационные проекты, пишите мне в директ с уважением, с радостью вам помогу, дам информацию, расскажу про мои проекты. Вот, с уважением, София, мирного неба.